И лучшие представители нашей авторской песни в нашей стране сегодня выступают. Первым Ануар Будагов, автор песни. Я не готовился петь эту песню, но одна из слушательниц меня попросила оплачивать. Спой что-нибудь холодный чар. Тогда не делится. Кокетливо и не спеша, неугомонная душа моим заигрывала телом. А за окном, который век, снежинки падают на лапки, неумолимый жизни век, как миг неудержимо краткий, стекает с острого пера навстречу строчке неизбежной, и начинается игра меж звуком, мыслью и надеждой. Снежна метелица, нежна, перины мягко ветру стели, шатры раскинула княжна над высотой колючих елей. И этой хрупкой белизной грехи земные засыпает она, даль милая, весной все обязательно растает. Глоток парного молока, как теплое дыхание лета, играла бурная река янтарным отблеском рассвета. И подносили облака, перо, бумагу и чернила, рождалась новая строка пророчества от Гавриила. Двоюродному брату из цикла от Нила Дейфрата. Ну здравствуй, мой брат Ишмаэля кровей, как видишь, я выжил и целым остался. Ты был верным стражем святыни моей, пока я по белому свету скитался, присяг, усталый. В кромешном пути я пробыл с лихвою 2000 весен, о брат мой. С тобой у нас впереди ясное небо и жгучая просить, ты волком, мой брат, на меня не смотри. В далеких степях я встречал и похуже. Веди меня в дом, друзей собери, и хозяйке скажи, чтоб готовила ужин. Я флягу свою за тебя пригублю, я песню сложу, я затею веселье. О, брат мой, прости, я тебе не налью, поверь, тебе не предписано зелье. В диковинных водах роскошных пустынь, в холодных потоках реки Иордана, горячий свой пыл охлади и остынь. Стократно я, брат, повторяться не стану, когда подчистую иссякнут слова, когда от безумия остервенею, когда в попыхах засучу рукава, врага от раба отличить не успею. Но здравствуй, мой брат. Путешествие из Баку в Иерусалим или Иерусалимский причал. Когда-нибудь
припомни все сначала. Причал, где осень тучку повстречала, что в общем не мешало нам нисколько бросать крикливым чайкам мякиш с коркой. А юность не мешала нам обоим по пустякам заигрывать с судьбою, по утонченным линиям ладонь улавливать поток ее иронии. Но у судьбы своя земная сила, острое ее перо, густые чернила, такое накрутило, навертело, бежала вверх по трапу и взлетела. Стою один, ни море, ни причал, ни тучки, чтобы осень раскачала, ни корки хлеба, ни крикливых чай, но все же в изумлении различаю под небом город в первозданном виде, который прокуратор ненавидел, который ненавидел прокуратор за яркий свет и тень, что год наплакал. Едва шепча идут дорогой к храму, неторопливо дети Авраама, навстречу мимо арок века мимо ступают гордо дети Ибрагима на фоне исторических баталий, которые веками полыхали. Прохаживаюсь я и деловито заглядываю в азбуку иврита. Из букв, бегущих сквозь тысячелетия, сплетаю удивленно междометия, подвесив меж вопросом и ответом созвучия алифбет и альфабеты. Под звонких колоколен перелив, присев под гефсиманскую оливой, я прикорнул густой, укрывшись тенью. Оттуда свыше снизойдет видение, как и я иду по городу Давида. Мелькают язв заморских пирамиды, рахат лукум покрыт лугой молочной. День пятничный, кипит базар восточный, где тысячу сестер и сводных братьев мечтают заключить меня в объятия, признав мое родство по первородству. И я уже почти что рад знакомству, но кто-то в крик: «Аллах! Джиад! Свобода!» А я в ответ: «Семья не без урода». И, улыбнувшись следом, добавляю: «Аллах Акбар, семью не выбирай». Да, я не приемлю это, но 5 континентов света принят по 100 на брата мыслят, как прокуратор вечный, его страдания тщетны, его старания чаша, его избита память, о нем размыта. Если вернусь к причалу там, где ты кормила чаек, знаю, назад потянет буду, грести ногтями в гору, пока не увижу город, который придуман не был, поскольку задуман небом, чья были как живая небыль, а небы живая были. Спеть песню.
22 апреля ушел из жизни выдающийся бард Яков Коган. Наш бакинский бард, кстати, уроженец Киева, 53-го года. Яков Коган. Последняя песня. Так вам интересно, как был, как жил, как все, неспокойно и зло. И я ничего не украл, не убил, а то, что я жив, повезло. Я верил короткому слову «иди» и знал, мой настанет черед. А если болело, так только в груди, а если смотрел, то вперед. Я помню, когда-то была высота, я знал ее этой рукой. И если была голубая мечта, теперь уже нет никакой. Но все-таки жребий я свой восхвалю, клянусь, что язык мой не лжив. За то, что я вас, как и прежде, люблю, за то, что я все-таки жив, за то, что вы целы и можно вполне прийти к вам на этой земле. Я знаю, что вы не откажете мне ни в помощи, ни в похвале. Анкету судьбы заполнять не с руки, ее заполняю не я. Врагов не имею, какие враги, когда неизвестны друзья. Я, вытянув руки, шагаю из тьмы, глаза закрывая на свет. И знаю, что все одинаковы мы, другого решения нет. А коль мы подобны, то что ж мы творим? Во мне только вера поет. Мы рушим не нами построенный Рим, мы топчем единство свое. И кто бы я ни был, святой или злодей, поклясться готов головой. Я просто не верую, верю в людей, а значит, я очень живой. Я метил вам в сердце источник огня, быть может, попал в молоко. За то, что вы слушали тихо меня, спасибо, мне стало легко. Спасибо.